Всем привет, дорогие друзья! Сегодня рассматриваем такую проблему, как стук сзади. ВАЗ-2110. Стук сзади, все целое, сайлентблоки целые. Вот. Шумоизолятор, проставка сверху целая. Дырка в стакане как положено. Ничего не разбито, ничего. Снял стойку и можем наблюдать стук. Вот стойка стояла. Стойки называются Крафт. Вот сейчас слушаем внимательно. Опускаю, начинаем поднимать и на выходе. Стук. Вот и все. Вся проблема. Потому что перебрал все. Менял вот эти самые бублики. Поставил SS20. Ставят на приоры, на гранты. Вот у них прорезиненная втулка. То есть уже вставляя в стакан, не будет брымчаний, как на заводских. Отбойник целый. При установке к пружине шумоизолятор приматываем изолентой, чтобы не было никаких смещений. Пружина, чтобы стояла в посадочном своем месте. Вот. Так. Ничего сложного, думаю, объяснять не надо, как ставить. Сейчас вот новую стойку купил, обычную. Купил Белмак. Кто-то хвалит, кто-то нет. Ну, сейчас заменим, посмотрим, насколько хватит. Вот такие дела. Такая проблема. Стук сзади.